Здравствуйте, дорогие друзья! Я приветствую вас на новой лекции канала «Жизнь после жизни есть, я знаю», который посвящен доказательствам жизни после смерти и устройству потустороннего мира, куда каждый из нас попадает по завершении своего земного пути, где и воссоединяется с ранее усопшими родными и любимыми и продолжает бесконечное путешествие по нашей прекрасной и удивительной Вселенной. Если вам нравится то, что мы делаем, вы можете поддержать работу нашего канала донатом по ссылке в описании видео. Благодаря вашей поддержке наши ресурсы остаются бесплатными для всех. Большое вам спасибо! Сегодня мы поговорим о поведении, метаморфозах и переобуваниях близких, друзей, родственников и знакомых в ситуации, когда умирает родной и любимый для вас человек. И узнаем, почему этот, чаще всего неизбежный комплекс довольно неприятных ситуаций нужно воспринимать спокойно и даже как повод к увеличению количества добра в сердце. Приступим. Смерть родного и горячо любимого существа – это, безусловно, невероятно тяжелое событие. Одно из самых тяжелых событий в нашей жизни, этой и любой другой. Но в первую очередь это всегда приглашение к переменам, к росту, к развитию, к прогрессу, увеличению количества любви в душе, очищению от эгоизма, распространению вокруг себя добра и света, возвышению духовности и повышению тех самых внутренних вибраций, которые определяют внешнюю реальность вокруг человека. Это приглашение к открытию знаний о реальности за пределами строго материального мира, об устройстве потусторонних областей Вселенной, принципов и законов, по которым они существуют. О том, что жизнь после смерти продолжается, что никто и никогда на самом деле не умирает, как мы уже узнали из предыдущих лекций и публикаций нашего телеграм-канала. Это пропуск в мир более огромный, прекрасный и удивительный, свободный и справедливый, чем еще совсем недавно можно было представить. К огромному сожалению, в современном обществе укоренены настолько громадные страхи физической смерти, что любые попытки пересмотреть отношение к ней, как и разговоры о том, что в случае смерти близкого человека не следует впадать в перманентное горе, вместо этого спокойно принимая эту ситуацию и даже радуясь за близкого, открывшего для себя более прекрасный мир и его возможности, приравниваются к жестокосердию, сумасшествию и чуть ли не экстремизму. Проходя через самую тяжелую свою потерю, о которой я во всех подробностях рассказал вам в нашей книге «Жизнь после жизни есть, я знаю. Путешествие скептиков в потусторонний мир», я своими глазами увидел все эти безосновательные страхи и ужас перед смертью, которыми преисполнены многие люди, закрывая от себя невероятное количество позитивных возможностей и их негативное влияние на жизнь таких людей. И если вы тоже проходите через потерю, вы обязательно столкнетесь с проявлениями этих страхов со стороны других людей, должны знать о них, должны быть готовы к ним и воспринимать их спокойно, как неизбежную данность и даже более того, тоже как возможность для развития и очищения. Очень показательно в этом смысле поведение близких друзей, знакомых и родственников и их отношение к скорбящему. Кто-то из них, несмотря на все свои страхи и неудобства, обязательно приложит все усилия, чтобы помочь вам, и будет с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю, со всей заботой и любовью, буквально окружив вас теплом и неравнодушием. Здесь важно отметить, что я не просто так начал именно с таких проявлений и таких людей. Да, такие люди есть. Мало, но они есть. По их делам вы и узнаете их.
Это и есть ваши истинные друзья и родные души, которые не покинут и не предадут вас никогда. Но большинство будет вести себя по-другому. Кто-то в силу общественных стереотипов уверенный, что бросать человека в беде нехорошо, но не способный справиться со своими страхами, сделает вид, что ничего не произошло, и будет избегать разговоров об умершем, в случае возникновения таковых упорно и топорно переводя их в другое русло и к другим темам. Ты говоришь: «Мне так плохо, мне так не хватает ушедшего, я так скучаю». А тебе в ответ: «Слушай, а я сегодня попробовала такую вкусную булочку за 100 рублей, ну прямо откровение. А что там, кстати, с инфляцией в Зимбабве? А на Марсе, говорят, воду нашли». Мне всегда очень забавно наблюдать за таким поведением. Иные же, узнав о вашей потере, в лучшем случае и с большим трудом выдавят из себя сухие соболезнования, а дальше всеми силами попытаются потеряться сами и потерять из виду вас, чтобы ничто не напоминало им о существовании такого неприятного явления, как смерть. Они заблокируют вас в мессенджерах, перестанут отвечать на телефонные звонки и сообщения, будут переходить на другую сторону улицы, завидев вас издалека, прекратят присылать ежегодные дежурные поздравления с днем рождения и Новым годом. Они попытаются стереть ваш образ из памяти и убедить себя в том, что вы сами в этом виноваты и полностью заслуживаете такого отношения. Такие вот странные люди. Многие будут рассказывать вам, что вам нужно скорее, как они это называют, отпустить, подразумевая под этим забыть. Перестать концентрироваться на образе умершего любимого человека, надоедать всем тем, кто не желает об этом слышать рассказами о нем, выкинуть его из головы и жить дальше. Жить дальше, конечно, нужно, кто бы спорил, причем жить нужно лучше всех. Но вот ведь какая штука. Жить дальше и жить прекрасно можно более чем и не выкидывая из головы ушедших близких. Кто-то будет настаивать на том, что умерший ребенок – это дело поправимое, ведь можно успеть завести еще 3, рожалка-то пока работает, что погибшие родители были старенькими, а значит и горевать особого смысла нет, они ж нормально пожили, ну чего ты плачешь, странный человек. Что умерший муж – это не проблема, ведь совсем рядом ходит огромное количество других мужиков, с которыми нужно немедленно замутить, даже если к ним нет никаких чувств. Подумаешь, экая невидаль, жить в браке без любви. Почти же все так живут, и ничего. Главное, что не в одиночестве. Что перешедшая жена или девушка легко заменяется другой такой же, а то и лучше. И вообще, все еще впереди. Ну вот чё ты пристаешь? Ну умер у тебя там кто-то, и ладно. Главное, не напрягай нас этой информацией. Это уж я не говорю о горе по умершим животным. Это сейчас вообще настолько неведомая и непонятная для абсолютного большинства сущность, что понять его могут единицы. Остальные будут в лучшем случае тихонько посмеиваться и крутить пальцем у виска, за глаза называя горюющего чокнутым. Но вы не держите зла на этих странных людей. Они это делают не от того, что являются плохими или жестокими, а просто потому, что им до ужаса страшно даже мимолетно прикасаться к смерти. Все свои усилия они направляют на то, чтобы не думать о смерти, не говорить о ней, не замечать ее и сосредотачиваться исключительно в материальной области существования, любой ценой цепляясь за физическую жизнь и продлевая ее, пока пепел не начнет сыпаться из известного места. Это невероятно грустная и несчастная жизнь. Такая жизнь тяжела, уныла, лишена света и реальных перспектив. Поверьте, каким бы страшным ни казалось ваше испытание, оно не идет ни в какое сравнение с теми тяжестями, которые приходится тащить на себе таким людям, и не обманывайтесь их мнимым благополучием.
Каждый день они вынуждены гнать от себя мысли о смерти, убеждать себя в том, что она никогда их не коснется, вздрагивать и потеть от сюжетов в новостях о том, что кто-то погиб или умер, держать на быстром наборе скорую помощь и дежурных врачей, дрожа от мысли-образа какого-нибудь сердечного приступа, инсульта и наступающего за ними небытия. Ужасная, незавидная жизнь. Более того, и это, кстати, самое интересное, подобные прятки в любом случае неизбежно приведут к тому, что жизнь рано или поздно поставит их самих лицом к лицу со смертью и предложит им очиститься от страхов перед ней. Потому что все так устроено, так оно все работает. Со всеми страхами рано или поздно придется разобраться через встречу с ними. Цели и задачи воплощения, в которые всегда входит очищение от страхов, первичны. Их надлежит достичь, и убежать от них не получится. Поэтому собственные тяжелые испытания таких людей еще впереди. Но вот что важно. Несмотря на то, как они поступили с вами, когда вы были в беде, вы не должны таким же образом поступать с ними, отвечая им, что называется, той же монетой. Вы должны быть готовы прийти им на помощь, когда настанет время. Тем самым вы, и именно вы, замкнете круг добра и света и покажете им, как нужно относиться к ближним, навсегда закрепив этот урок в их сознании, который они уже никогда не забудут. Благодаря вам, и именно вам, этот круг будет расти и шириться, вовлекая в себя все больше и больше людей, приближая счастливое время наступления всеобщей справедливости и избавления человечества от зла, жестокости, войн и ненависти. Вы, временно разлученные со своими родными смертью, уже находитесь в зоне освобождения от пут материи, в зоне духовного роста, обретения невероятных возможностей, которые другие сочтут истинными чудесами. Поэтому, столкнувшись с описанными проявлениями со стороны людей, которых вы считали близкими, не затаивайте на них обиды, благословите их. От всей души пожелайте им счастья, прозрения и избавления от цепей страха. А сами спокойно, смело и невозмутимо продолжайте свой путь. Ведь, во-первых, что бы там ни казалось с точки зрения физического мира трех измерений, вы никогда не бываете одни на этом пути. Вас на всем его протяжении поддерживают ваши духовные друзья и развоплощенные родственники. Во-вторых, по завершении этого пути вас ждут невероятные духовные богатства и счастливая встреча с любимыми, а также замечательный, цветной, объемный, огромный и прекрасный мир той стороны. На сегодня это все, дорогие друзья. Дополнительную интересную и полезную информацию за пределами лекций, ответы на ваши вопросы о жизни после смерти в целом и по этой лекции в частности, а также познавательные статьи о потустороннем мире вы найдете в нашем телеграм-канале. Ссылка на него, как всегда, в описании видео и на экране. Добро пожаловать! Встречаемся на новой лекции здесь же, на нашем YouTube-канале. А пока всего вам самого лучшего, волшебного и замечательного.